Lagi drone UAV lancet Rusia kembali memakan korban. Bagaimana tidak, penyisiran dilakukan angkatan bersenjata Rusia setiap harinya. Menemukan target berupa kendaraan tempur yang ditutupi. Kendaraan tersebut diketahui merupakan Leopard Jerman milik pasukan Zelensky. Detik-detik saat pesawat tak berawak itu beraksi terekam jelas. Rekamannya ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Rabu 15 Mei 2024. Terlihat seperti alat tempur baru yang akan dipakai di medan pertempuran. Namun sayang, belum sempat beroperasi, kendaraan militer itu hancur seketika. Hal ini menambah daftar panjang kerugian baru dari pasukan Ukraina. Ketangguhan pertahanan Rusia kembali terlihat di medan pertempuran. Dalam unggahan yang beredar, kelompok militer Rusia menembaki drone FPV musuhnya. Rekaman tersebut didapatkan di media sosial Telegram pada Rabu 15 Mei 2024. Pasukan mendeteksi adanya drone tak dikenali memasuki wilayah mereka, kemudian mengirimkan kepada kru lainnya untuk segera dieksekusi. Setelahnya, infanteri angkatan bersenjata Rusia mengambil posisi dan mulai menunggu kedatangan UAV musuh. Awak artileri kelompok tengah pun menembak jatuh drone FPV yang terbang di arah mereka. Hingga video ini beredar, beragam reaksi diberikan warganet. Pergerakan kendaraan militer infanteri Ukraina berhasil dideteksi drone pengintai Rusia, seperti yang terlihat dalam rekaman yang ramai beredar di Telegram pada Rabu 15 Mei 2024. Pada awal rekaman tersebut menampilkan situasi kamera udara Rusia sedang memantau self-propelled 2S-22 Ukraina yang sedang lalu lalang. Namun tampaknya awak dari kendaraan perang Ukraina mengetahui dirinya sedang dalam pengawasan. Terlihat mobil tersebut masuk ke dalam hutan untuk menghindari serangan yang datang. Sayangnya hal itu tidak membuat mereka bisa lolos dari pengawasan pilot pesawat tak berawak Rusia. Hasilnya seperti yang terlihat jelas dalam rekaman. Bagaimana self-propelled 2S-22 Ukraina terbakar hebat imbas dari tabrakan drone tempur Rusia. Sejauh video ini beredar, belum ada tanggapan resmi dari pihak infanteri Rusia terkait dengan serangan ini. Markas operator drone milik Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil ditemukan oleh militer Rusia. Brigade Artileri Angkatan Bersenjata Rusia langsung bereaksi. Akibatnya, amunisi artileri langsung melesat ke arah markas musuh tersebut. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 15 Mei 2024. Terlihat bagaimana sebuah bangunan hancur lebur dalam sekejap akibat serangan. Sementara itu, tidak dijelaskan dalam keterangan unggahan mengenai di mana letak peristiwa ini terjadi. Video ini viral serta mendapat berbagai komentar dari warganet.
Rusia kembali menggunakan peluncur roket dengan sistem TOS-1A dengan daya hancur tinggi dalam menyerang benteng militer Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Selasa, 14 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, sistem penyempur api berat TOS-1A Sonsepek dari kelompok pasukan selatan menyerang posisi angkatan bersenjata Ukraina. Belasan roket tampak meluncur dan sukses meledakkan target. Drone lainnya merekam ledakan dahsyat pada benteng Ukraina. Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim telah menerima laporan bahwa sederet basis pertahanan militer Ukraina hancur dihantam senjata ini. Dengan varian barunya, senjata ini akan menghabisi nyawa setiap tentara Ukraina meskipun bersembunyi di parit. Diketahui TOS-1A mampu menghancurkan target sejauh 10 km. Kendaraan tempur ini juga memiliki jangkauan operasional sejauh 550 km dengan kecepatan maksimal 60 km per jamnya. С 5 по 10 мая в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики и промышленности, вооруженными силами Российской Федерации нанесено 27 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования, в том числе аэробаллистическими гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены объекты энергетической отрасли, предприятия военно-промышленного комплекса и железнодорожной инфраструктуры Украины. Кроме того, поражались средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и ремонта безэкипажных катеров и беспилотных летательных аппаратов, пункты временной дислокации нацформирований и иностранных наемников, а также скопления живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины на железнодорожных станциях погрузки. В течение недели подразделениями западной группировки войск освобождены населенные пункты Котлеровка и Кисловка Харьковской области, а также нанесено поражение формированием 9 бригад противника в районах населенных пунктов Стельмаховка, Новоселовская Луганской Народной Республики, Новосадовое Донецкой Народной Республики и Синьковка Харьковской области. Отражены 14 контратак штурмовых групп 3 бригад Вооруженных сил Украины и бригады Нацгвардии в районах населенных пунктов Крахмальная Харьковской области, Червоная Деброва Луганской Народной Республики и Григоровка Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 1015 военнослужащих, 3 танка, из них 2 «Леопард» производства ФРГ, 5 боевых бронированных машин, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 5 автомобилей и 23 орудия полевой артиллерии, в том числе 5 западного производства. Также уничтожена станция контрбатарейной борьбы производства США. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 2 штурмовых, 8 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Спорная, Андреевка, Елизаветовка, Курдюмовка, Победа и Григоровка Донецкой Народной Республики. Отразили контратаку штурмовых групп механизированной бригады Вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Красная Донецкой Народной Республики. За неделю противник потерял на данном направлении свыше 1985 военнослужащих, 3 танка, 6 боевых бронированных машин, в том числе БТР М113 производства США, 26 автомобилей, 35 орудий полевой артиллерии, из которых 13 переданы Украине западными странами. Кроме того, уничтожены 2 станции контрбатарейной борьбы производства США, а также 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Новокалиново Донецкой Народной Республики, нанесли поражение формированием 12 бригад Вооруженных сил Украины и отразили 48 контратак противника в районах населенных пунктов Семеновка, Соловьева, Очеретино и Нетайлово Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли более 2360 военнослужащих, 4 танка, из которых 1 «Леопард» производства ФРГ,
и 2 «Абрамс» производства США, 16 боевых бронированных машин, в том числе 2 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и боевая машина пехоты «Мардер» производства ФРГ, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии и боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад теробороны в районах населенных пунктов Урожайное, Старомайорское, Водяное и Причистовка Донецкой Народной Республики. За неделю потери противника на данном направлении составили до 860 военнослужащих, 7 танков, 8 боевых бронированных машин, 19 автомобилей и 17 орудий полевой артиллерии. Подразделениями группировки войск «Днепр» в течение недели нанесено поражение живой силе и техники 3 бригад Вооруженных сил Украины, а также бригад морской пехоты, теробороны и Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Золотая Балка, Токаревка, Ивановка, Михайловка, Тегинка, Степное Херсонской области и Павловка Запорожской области. Отражена контратака штурмовой группы 118-й механизированной бригады севернее населенного пункта Работино Запорожской области. За неделю на данном направлении противник потерял до 240 военнослужащих, 9 автомобилей и 20 орудий полевой артиллерии, из которых 11 М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации уничтожены склад ракетного вооружения западного производства в районе города Одесса, радиолокационные станции зенитно-ракетного комплекса С-300, а также обнаружение сопровождения воздушных целей П-19. Кроме того, поражен склад топлива Объединенного центра материально-технического обеспечения Вооруженных сил Украины. Авиация и средствами противовоздушной обороны сбит самолет Су-27 Воздушных сил Украины, а также уничтожены 3 оперативно-тактические ракеты «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции и «Джи-Дам» производства США, 30 реактивных снарядов GLSDB, «Хаймерс», «Ураган» и «Вампир», а также 163 беспилотных летательных аппарата. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 13 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 594 самолета, 270 вертолетов, 23 905 беспилотных летательных аппаратов, 512 зенитных ракетных комплексов, 15 964 танка и других боевых бронированных машин, 1282 боевые машины реактивных систем залпового огня, 9437 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.